Национальный центр «Россия» — это общественное пространство, в задачи которого входит укрепление национальной идентичности, формирование чувства гордости за страну и развитие профессиональных навыков детей и молодежи. Этот масштабный проект создан указом президента Владимира Путина 1 июля 2024 года для сохранения наследия международной выставки форума «Россия» и демонстрации достижений страны на постоянной основе. Национальный центр «Россия» — это территория 28 тысяч квадратных метров. Гастрономические ряды. Выставочное пространство площадью более 6 тысяч квадратных метров. Конгресс-зал на 600 человек. Универсальный зал на 1600 человек. Деловая зона. И даже универмаг площадью 150 квадратных метров с лучшими российскими товарами. Здесь проходят культурные, образовательные, деловые и другие общественно значимые мероприятия. Национальный центр «Россия» — это место пользы, место гордости и место сил для всех жителей нашей страны. Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Юлия Барановская, и я рада вас приветствовать на форуме «Своя сила», который проводит Общество знания. Сегодня в Национальном центре России собрались организаторы, педагоги, кураторы и выпускники первого потока проекта «Своя сила». Это программа обучения для членов семей участников СВО, которые потеряли близких в зоне специальной военной операции. На протяжении 7 месяцев команда профессиональных психологов на волонтерских началах вела обучение участников проекта основам психологии, помогала им осваивать практики психологического и социального консультирования в формате «равный равному». В регионах организовывали еженедельные живые встречи психологи, модераторы, кстати, тоже волонтеры. Большую организационную поддержку проекта оказывали кураторы в регионах. Участники проекта прошли очень большой путь. Они не только научились заново улыбаться, управлять своими эмоциями, ставить новые жизненные цели, но уже начали помогать тем, кто сейчас переживает сложные жизненные ситуации. А выпускники первого потока проекта стали наставниками для тех, кто начал обучение во втором потоке. Сейчас в проекте уже 250 участников из 15 регионов. Среди них матери, жены, сестры и братья героев, павших смертью храбрых на СВО. Те, кто защищал и продолжает защищать нашу с вами Родину. Мы видим, как рождается новое сообщество сильных духом людей. Давайте поаплодируем. Автор идеи и лидер проекта Ольга Бадмах-Алгаева, постоянный представитель Республики Мариэл при президенте Российской Федерации. А партнерами выступили Московская школа практической психологии, Томский государственный университет и Общество знания. Выпускники первого потока «Своей силы» сегодня получили дипломы об окончании обучения. Это участники из Башкортостана, Калмыкии, Мариэл, Самарской, Московской, Томской и Орловских областей. Поздравляю вас! Этим вечером мы встретим здесь тех, кто не безразличен к теме СВО и на своих местах приближает нашу с вами общую победу. Представители общественных организаций, государственные деятели, артисты. Вместе с ними мы поговорим об идеях, которые становятся маяком надежды, показывая путь к новой жизни, полной уважения и взаимопонимания. Ну а я предлагаю перейти к нашей первой панельной сессии и приглашаю на эту сцену заместителя начальника управления президента Российской Федерации по общественным проектам Александр Журавский. Здравствуйте. Заместитель председателя Фонда «Защитники Отечества» Сергей Валикжанин.
постоянный представитель Республики Мариэл при президенте Российской Федерации Ольга Бадмах-Алгаева. Здравствуйте. Руководитель автономного некоммерческого объединения «Комитет семей воинов Отечества» Юлия Белихова. Здравствуйте. Спасибо большое, что вы сегодня принимаете участие в нашей панельной дискуссии. Александр Владимирович, первый вопрос вам. Мы понимаем, что, конечно же, сейчас одна из приоритетных тем государственной политики – это огромное количество программ и мер поддержки для участников СВО, для их семей. Вот хотелось бы у вас спросить, понятно, что невозможно сразу все объять, но вот сейчас какие еще аспекты помощи, на ваш взгляд, необходимо обхватить? Да, добрый день, Юля. Первым, что я хотел бы, наверное, сказать сегодня, это спасибо всем, кто здесь участвует, потому что все это неравнодушные люди, все это люди, чьи дети, сыновья, иногда дочери, чьи мужья воевали и защищали нашу страну, да и весь мир от фашизма, от неофашизма. И поэтому отдельно вам спасибо. Спасибо, что вы активны, что вы участвуете в тех программах, которые позволяют нашу страну, наше общество сделать лучше. Это первое. Поаплодируем вам, прежде всего, аудитории. Вот. А второе, что да, конечно, наша страна и президент персонально, он видит, что, безусловно, необходимо реализовывать большие, широкие, крупные проекты, связанные с социализацией, ресоциализацией военнослужащих. Нужно предпринимать все меры по поддержке семьи военнослужащих. Да, создан фонд «Защитники Отечества», поддержанные общественные инициативы. Вот у нас есть две крупных организации. Это Ассоциация ветеранов СВО, Комитет семей воинов Отечества, который объединяет как раз вот неравнодушных членов семей военнослужащих. Есть Народный фронт, который объединяет всех наших граждан по гуманитарной и не только гуманитарной поддержке ребят на фронте. И, в общем, все общество в этом смысле мобилизовано. Очень важно быть неравнодушным. И со стороны государства, понятно, сейчас основная задача, конечно, добиться победы на войне, но война идеологическая будет продолжаться. И никакой образ победы невозможен без справедливости в отношении тех, кто эту победу добивался на фронте. А значит, это должны быть решены те проблемы, которые уже сейчас по социологии, даже есть у нас опросы военнослужащих, которые демобилизовались, и мы видим, что есть проблемы. Первое – это, конечно, получение статуса. Вроде бы проблема, мы видим, по сравнению с прошлым годом, она уходит. С точки зрения социологии меньшее количество озабочено этим, но тем не менее она остается. Выплата соответствующих мер поддержки в самых разных формах, не только прямые выплаты, но и другие. Дальше трудоустройство. И, конечно, реабилитация, потому что ребята приходят в разном состоянии, с разной степенью сохранности здоровья, и поэтому выстраивание мер поддержки, ресоциализации и реабилитации – это очень важно. И, конечно, отдельная тема – это психологическое состояние бойцов и семей, потому что и детки тоже страдают, и переживают. И это отдельная тоже большая задача. И вот на все на это государство выделяет и средства, и внимание, и поддерживает те общественные инициативы, и те проекты, в том числе и этот проект, которые призваны вовлечь, социализировать сообщество и принимающее сообщество тоже, потому что мы тоже должны быть готовы и должны быть достойны тех ребят, которые возвращаются. Спасибо большое. Ольга Юрьевна, тогда вопрос к вам. Расскажите нам, пожалуйста, про проект «Своя сила». Какие цели вы вообще перед собой ставили? Спасибо огромное. В первую очередь, можно вот прям слова благодарности. Я просто не могу
это не произнести. Эти 2 дня, которые вот сегодня собрались 7 регионов, наши мамы, жены приехали из разных регионов, и все эти дни мы собираем благодарность. Благодарность тем, кто помогает реализовать этот проект. Конечно, вот наши коллеги, Фонд защитники Отечества, Комитет семей воинов Отечества, наши главные партнеры, благодаря которым это все развивается, администрация президента, это все те люди, которые помогают воплощать данную инициативу в регионах. У нас сейчас в проекте 15 регионов. 7 первых регионов — это наши такие ласточки, первые выпускники, 100 человек. Это первого выпуска проекта «Своя сила». Я им сегодня сказала: вы знаете, вы наш первый такой десант в свои регионы. Это равные консультанты, которые получили навыки, в первую очередь, психологической самопомощи. И первая, наверное, задача и смысл, который закладывался, это в первую очередь помочь себе. Это вот как в самолете, да? Сначала оденем маску на себя, а потом ребенку. Вот здесь точно так же. Мы сначала должны сами обучиться в новых реалиях, жить, двигаться дальше, наполниться для того, чтобы жить, дышать свободно. И есть огромный запрос, и это доказано, когда мы помогаем другому, мы помогаем самому себе. И вот наши студенты, наши выпускники, они все за то, чтобы помочь тому, кто оказался в такой же ситуации. Вы бы видели глаза. Вот сейчас свет немножко, скажем так, на нас больше. Это были счастливые лица, которые вот с красными дипломами. Да, девочки, с красными дипломами. Они говорили, что мы 7 месяцев назад не могли даже и мечтать, что мы станем другие. И своя сила — это про возможность найти опору внутри себя, про возможность изнутри достать то, что, может быть, спряталось. И где-то, значит, вообще напугалась. Женщина — это тот, кто остается в доме. Это тот, кто охраняет очаг. И им иногда порой, а здесь у нас очень много многодетных мам, и им порой нужно для того, чтобы идти, двигаться дальше, общаться правильно со своими детьми, воспитывать их дальше. Настоящих патриотов им нужно самим излечиться. Вот сегодня это радостные, счастливые люди. Я вам так благодарна за доверие, за то, что вы пришли в программу, и в первую очередь вы нашли в себе силы дойти до конца. Потому что программа нелегкая, программа сложная. Нужно в программе вот не просто посидеть, послушать лектора, нужно рассказать, нужно ответить, пройти тесты, защитить их, и только потом ты получаешь этот диплом. Я очень надеюсь, нет, я даже уверена, что те знания, которые вы получили в процессе обучения, они помогут не только вам, а вот всем тем, кто вас окружает, в первую очередь вашим родным, вашим детям, вашему окружению, которое находится рядом. Спасибо. Ольга Юрьевна, спасибо большое. Но судя по такой очень эмоциональной речи вашей, это видно просто. Мне кажется, что все-таки вы довольны тем, что получилось. То есть те цели, которые вы ставили, вы сегодня увидели. Первые результаты, первые плоды, да? Точно, 100%. Это благодаря вам. Какие хорошие. Да. Это значит, что вы очень хорошие ученики. Юлия Александровна, вопрос к вам. В 2022 году, когда был создан Комитет семей воинов Отечества, его целью была, конечно же, помощь семьям. Вот сейчас уже, спустя несколько лет, как вы считаете, все получилось? Может быть, что-то вас удивило? Может быть, что-то было то, чего вы не ожидали? Какие-то новые результаты? Юля всегда умеет так задать вопрос, что в самом начале вопроса ты вроде бы знаешь ответ, а дальше начинаешь задумываться. Но для начала, дорогие выпускницы, спасибо за то, что вы на это решились. И самую главную победу вы уже завоевали. Самое главное — это победа над собой. Когда вы захотели жить, но теперь с этими красными дипломами не нужно сидеть и смотреть на них. Нужно помогать другим. Помогать тем, кто рядом, тем, кому помощь нужна. Свет яркий, но вижу знакомые лица. Тут Мариэл, Подмосковье, Москва, даже Оля Бельцева. Тебе в проект надо. Вот, обязательно. Разглядела. Не всех могу разглядеть пока, но все равно вижу. Дорогие мои, нужно продолжать помогать.
Помощь — это то, когда она не останавливается. С чего мы начинали в 2022 году? Мы просто хотели быть полезными. Мы понимали, что тяжело. Мы понимали, что больно. Но вы знаете, что показывает этот проект? И мы когда общались еще где-то год, наверное, назад, меня поразила одна фраза, которая со мной теперь все это время. Горе меньше не станет, но вы можете стать больше. И у вас получилось. И надо, чтобы получилось у других. А для этого нужны проводники в этой жизни. И вы эти самые проводники. Чтобы давать жизнь другим. Просто физически жить мало. Надо, чтобы люди не угасли, чтобы они не упали. Мы начинали в 2022 году с одними вопросами просто объединиться и понять, чем мы можем быть полезными друг другу. А дальше больше. А дальше захотелось быть профессиональными. Юридические вопросы, их очень много, они никуда не ушли. Правильно сказал Александр Владимирович, меняется тематика, но они никуда не уходят. И, к счастью, у нас есть возможность бесплатная юрпомощь помогать. Сегодня это поток больше, чем 400 тысяч за год тех обращений, которые проходят. А куда? А как с душой? А как с болью? Тогда родились проекты духовно-психологической помощи. Да не знали мы, как правильно помогать. Нам просто хотелось, да, Оль Ермакова? Нам просто хотелось быть полезными. Нам просто хотелось сделать так, чтобы здесь никто не упал. Помочь этой жизни, которая есть. И тогда были тройки, Александр Владимирович, помните, да? Психолог, священнослужитель, мама или супруга участника специальной военной операции. И мы так аккуратно, не было таких программ, мы бы первые, кто вступил, не было обучающих курсов. Потом это, конечно, группа взаимопомощи, потому что когда ты имеешь моральное право разговаривать, когда ты понимаешь, что такое ждать, когда ты знаешь, что такое не дождаться, ты чувствуешь человека кожей, ты знаешь, как ты вышел из этого, и очень хочешь, чтобы другой тоже спасся. У нас есть кризисный психолог Михаил Хасминский. Его программа «21 день». Это в Николо-Угрешском монастыре и в других местах, когда совсем тяжело, вот совсем тяжело. Мы забираем семьи на 21 день, с ними идет работа полностью с утра до вечера. И вы знаете, такой хороший результат. Мы думали, боялись, что когда вернутся обратно в свои регионы, в ту естественную среду, что, наверное, состояние эмоционально ухудшится, потому что здесь 21 день действительно творил чудеса. Нет, не ухудшилось. И тоже начали помогать другим. Но вы, девочки, теперь профессионалы. Да, для хорошего психолога образования нужно еще учиться. Но это путь. Вы его точно осилите, если захотите. Самая главная победа, что вы не сдались, что вы захотели жить. Сегодня... Юль, долго, да, потому что комитет, огромное количество того, что мы делаем, это культурно-патриотические мероприятия. Последний, крайний, так приятно Владимир Владимирович поддержал. Но это что же такая психология? Без прошлого нет ни настоящего, ни будущего. Помню твой подвиг, родной, дед у меня за спиной. И ведь наши девчонки спасаются через проекты в том числе, когда они видят, как они не дают переписать историю, когда они чтят память. У нас есть такая история из темной грусти в светлую память. Но чтобы эта память была, нужны проекты. Когда это много разных мероприятий, объединяющих. Вот про это сегодня комитет. А вопросов много. Спасибо большое. Друзья мои, я на правах модератора задам следующий вопрос, а вас хочу попросить подготовить свои вопросы, не стесняться, поднимайте руки. У нас тут есть помощники, которые подойдут к вам с микрофоном, поэтому у вас есть прекрасная возможность задать свои личные вопросы, которые вас очень интересуют. Сергей Валентинович, фонд «Защитники Отечества» помогает в абсолютно разных сферах. Это юридическая, психологическая, социальная помощь. Вот как сделать так, чтобы обеспечить комплексный подход, чтобы каждая семья получила то, зачем пришла? Спасибо большое. Я обязательно отвечу. Вначале не могу не поздравить выпускников. Вообще это выпускницы, это весной все происходит. Ольга Юрьевна специально подгадала. Сейчас вечера выпускные начнутся. Я как
как вот сейчас помню тот день, когда они примчались, наверное, другое слово не скажешь, со своей командой к нам в фонд, говорит, вот мы такое все придумали, в общем, начинаем. Но действительно, как бы невозможно такой проект не поддержать, потому что мы прекрасно понимаем, что понятно, что есть психологи, психиатры, есть консультации каких-то, но, в принципе, психологическое благополучие, оно вот как здоровый образ жизни, но оно невозможно только какими-то консультациями специалистов. Мы очень переживали, что либо вы не справитесь, либо программа какая-то будет неинтересной. Слава богу, все совпало. И 7 месяцев пролетело как один день. Я с большим удовлетворением констатирую, что среди выпускниц есть сотрудники наших филиалов фонда. Кроме того, кто-то из тех, кто закончил, приняли решение сейчас работать в наших филиалах. Ну, конечно, вы нам очень-очень нужны. Вы нужны таким же семьям. У нас с марта месяца к нам еще под крыло указом президента семьи пропавших без вести встали. Это тоже большая-большая история. Так вот, поэтому приходите. У нас из 3800 социальных координаторов, тех, которые работают непосредственно с семьями, 700 человек — это вы. Это жены, матери, это сами ребята, сами бойцы, которые уже получили ранения, ушли с воинской службы. Поэтому мы вас приглашаем. Но, отвечая на вопрос, действительно, у нас есть разные министерства, которые делают разные технологии. Министерство человека у нас не существует. И, конечно, то, что президент 2 года назад решил создать фонд, конечно, мы понимаем, что это очень-очень своевременно, потому что кто-то лечит, кто-то учит. У нас есть человек, вот этот парень, который вернулся с войны, или семья, которой нужно помочь. И вся эта помощь, она действительно вот реализуется в такую индивидуальную, очень персональную программу, очень-очень разные, как разные судьбы. И там те же самые, может быть, технологии, только они все вместе. Они так, что сначала полечат, потом поучат, потом еще что-то. Ну, человек же один, ему можно делать и нужно делать все одновременно. Поэтому это как раз задача фонда, это то, что мы делаем. Но в этом комплексной программе психологическая помощь важнейший из компонентов. С нее все начинается. Поиск новых смыслов. Именно через психолога, через вашу помощь, таких людей, которые уже знают, люди заходят в реабилитацию. Это же тяжелая физическая работа. Можно сесть в кресло, можно начать реабилитироваться, можно. Поэтому еще раз поздравляем вас и будем очень рады в любом качестве с вами сотрудничать, делать одно общее дело. Спасибо большое. Спасибо. Александр Владимирович, каким образом сейчас решается вопрос государственной поддержки семей участников СВО в таком очень важном вопросе, на мой взгляд, это в сфере трудоустройства и профессиональной адаптации? Вот, может быть, вы уже какие-то проекты можете выделить и рассказать нам о них? Ну, вы знаете, я бы даже не сосредотачивался на теме государственной поддержки. Понятно, что государство просто ставит это одной из первых, наипервейших задач, потому что ребята, которые возвращаются с фронта в нормальном возрасте, трудоспособном состоянии, они, конечно, имеют определенный уровень заработка сейчас, и семьи их прежде всего, да, и они, конечно, хотят не снижать этот уровень доходов семьи, и поэтому государство думает, как это сделать. И вот, с одной стороны, все региональные органы власти сейчас под эту задачу заточены, и все, значит, профильные ведомства формируют эти рынки труда и трудовых профессий, вообще профессий самых разных, с тем, чтобы ребята, которые вернулись, во-первых, многих ждут их места, откуда они уходили или были мобилизованы, но, возможно, их не устроит уровень заработной платы. Такое тоже возможно. Поэтому самые разные решения в разных регионах по-разному это все решается, но точно это решается. Это первый тезис. Конечно, здесь и фонд «Защитники Отечества» соответствующую программу тоже готовит и ведет. Но я бы сейчас обратил внимание на то, что на самом деле это же не задача только государства. Вот мы тоже есть такая иллюзия, что
государство, оно там что-то должно сделать, а я типа не должен. Слава богу, у нас страна, где люди живут с эмпатией, не безразличные. Поэтому много общественных проектов, которые возникают как общественная инициатива, но поддерживаются государством. Ну, например, в сфере сельского хозяйства, фермерства. Олег Сирота пришел ко мне с одним бойцом, демобилизованным, у него инвалидность, потеря ноги, и пришел с инициативой. Давайте мы подумаем, как бы нам, ребятам, которые возвращаются, которые чувствуют в себе там какую-то фермерскую, хватку, да, получить субсидию, получить земельный участок. Из этого вырос уже проект вместе с Министерством сельского хозяйства, Россельхозбанком и субъектами Российской Федерации. Целая программа по тому, как ребята могут стать фермерами, обучиться стать фермерами, получить средства и участок для того, чтобы осуществлять фермерскую деятельность. Другая программа. Только вот сейчас возникает эта платформа, вот на днях она появилась просто в интернете. Да, она еще только-только появилась, поэтому это старт. Свой труд. Это трудоустройство именно ветеранов СВО в сфере строительства, ЖКХ. Да, там, соответственно, сейчас приходят партнеры из строительной индустрии, Министерство Минстрой тоже этому делу помогает, но тоже возникла как общественная инициатива. Таких инициатив возникает все больше и больше и больше. Государство их поддерживает и административно, и ресурсно. И вот если у нас... А строительство – это сфера, где высокие заработные платы. И еще одна история. Надо же думать, какая миссия у человека. Вот сейчас ребята, те, которые служат сейчас на фронте, они осуществляют миссию спасения, вообще спасения мира от неонацизма. Мы же видим даже в европейских государствах, кто во главе некоторых европейских государств. Потомки нацистов. Честно, да. Кто нас пытается нам говорить о том, что давайте вместо Дня Победы мы будем отмечать День скорби. Кто нас обвиняет в победобесии? Кто нам говорит, что мы неправильно извлекли уроки истории? Кто? Это нации проигравших. Потомки нации проигравших. Пытаются нас учить, нацию победителей, тому, как мы должны отказаться от своей истории. Зачем? Зачем нам отказываться от вчерашнего наследия, чтобы завтра потерять это победное будущее? Мы, нация победителей, будем побеждать всегда, если будем помнить уроки истории. И именно в этой логике миссия ребят вот такая. Вот 4 новых субъекта Российской Федерации. Они новые, исторические, президент говорит. Сейчас мы, по сути, защищаем там и свою страну, и соотечественников, и, собственно говоря, мир. Но когда закончится специальная военная операция, эта миссия будет миссия возрождения. И она тоже будет понятна, потому что вчера ты с оружием в руках спасал, сегодня, будучи строителем, возрождаешь эти регионы. И там точно рынок строительный будет громадный. Поэтому вот такие проекты, которые запускаются сейчас, они к моменту, когда наступит, наконец, мир, позволят громадному количеству ребят с нормальным уровнем заработной платы трудоустроиться. И поэтому вот такие проекты, которые смотрят в будущее, они позволят решить ту проблему, которая всех беспокоит. И, конечно, вот сейчас мы про трудоустройство говорим, но вот проект называется «Своя сила». На самом деле человек может быть здоров, человек может быть хорошо трудоустроен и недоволен. И может находиться в депрессии, если нет силы духа, если нет кому поддержать. Поэтому этот проект «Своя сила». Это про силу духа. И психологическая помощь является важнейшей составляющей, духовно-психологическая. Потому что сколько мы видели, человек, все у него хорошо, вроде бы, а человек в депрессии. Отсюда там суициды и все такое. Всякие социальные явления. А с другой стороны мы видим, парень возвращается, иногда и без рук, и без ног,
а глаза горят, он не просто может быть мотивационным спикером, он просто своим существованием и силой духа он посрамляет всех вокруг, которые этим духом падают. Вот. Поэтому будут возвращаться герои, мы еще должны правильно их встретить. И это тоже вопрос готовности нашего общества. Спасибо. Спасибо большое. Да, очень бы хотелось, чтобы таких инициатив, вот про которые вы сейчас упомянули, становилось все больше и больше. Такой и бизнес становился социально ответственным, да, чтобы они сами выходили с этим предложением в своих регионах. Мне кажется, что это очень важно, потому что от этого зависит прежде всего и их будущее тоже. Ведь это должен человек понимать, потому что люди-то возвращаются в регион, да. Зачем переживать, думать и бояться? Надо всем вместе помогать. И от этого будет зависеть и ваша конкретная жизнь, и качество жизни в дальнейшем. Ведь это важно понимать. Конечно, потому что по зависимости от этого отношения к судьбам наших героев, которые будут возвращаться, будет и доверие к власти, и климат в том или ином регионе. И очень важная ценность — справедливость. Вот справедливое отношение к героям — это же тоже, собственно говоря, такой маркер здорового общества. Вот буквально там час тому назад встречался с отцом Александром Ткаченко, который возглавляет фонд «Круг добра». Да? Там громадные средства выделяет государство через налоги на поддержку ребят с орфанными, детишек с орфанными заболеваниями. Нигде в мире нет такого фонда, кроме как в России. Россия это может себе позволить. Россия, потому что справедливая страна. Вот должна быть справедливость для всех. Потребность в справедливости во всех ее проявлениях — важнейший запрос общества. И власть должна ему соответствовать на всех уровнях. На президентском, на федеральном уровне это соответствие есть. Надо, чтобы и регионы подтягивались. Но очень многие губернаторы как личное дело воспринимают тему реабилитации, трудоустройства, психологической помощи ребятам, возвращающимся фронтом. И, конечно, семьям, потому что есть отдельная тема семьи, есть отдельная тема детей, психологической помощи детям. Это тоже очень важная проблема, которую иногда мы там пытаемся не замечать, а она есть. Спасибо большое. Вот, Ольга Юрьевна, как раз вопрос к вам. Я уверена, что это только пока, потому что это только начало, и проект «Своя сила» охватывает сейчас, на данный момент, 7 регионов. Вот какую поддержку вы чувствуете на местах от субъектов? Да, действительно, у нас сейчас первые выпускники — это 7 регионов, но уже проект продолжается. 15 регионов, 250 семей находятся в проекте. И вот мы сегодня хотим объявить, что 4-й поток будет с 1 июня уже открыт будет набор, а 1 октября — это начало следующих занятий большого 7-месячного курса. На местах в регионах идет огромная поддержка со стороны вот наших союзников, партнеров. Это, конечно, в первую очередь сам формат проекта, он уникален тем, что он гибридный с онлайн-площадкой и офлайн. То есть онлайн у нас лучшие московские психологи, педагоги преподают, а офлайн на местах есть куратор, координатор и психолог-модератор. Почему мы сделали именно такой формат? Потому что нужна вот эта теплая коммуникация внутри региона. То есть они получают базу основную через наших преподавателей, но в регионах они отрабатывают практику со своими профессионалами, со своими психологами, модераторами. И здесь региону надо отдать должное. Вот сейчас 15 регионов. Сейчас уже заявки идут от других регионов. И каждый регион подключается, знаете, все те, кто неравнодушен. Начиная от вице-губернаторов, самого губернатора и вот завершая всеми общественными организациями, которыми есть в регионе. Конечно, на сегодняшний день ресурсы проекта не безграничны, и мы в один поток не можем охватить всех желающих. Мы только вот у нас сейчас квота 150 человек, а желающих больше. Намного больше, кто хотел бы зайти. Поэтому если в регионах будет еще дополнительная поддержка, а в каждом регионе есть и вузы свои, мы готовы выступить теми, ну скажем так, школой для учителей.
То есть передать то, что сейчас наработалось в регионы, и они на местах у себя, чтобы охватить больше своих семей, потому что, Юль, вы правильно сказали, это реально их помощь на местах. Эти люди будут теми проводниками, которые будут создавать ту атмосферу, здоровую атмосферу внутри региона. Вот, поэтому мы за то, чтобы проект развивался и двигался дальше. Спасибо большое, спасибо. Я просила вас подготовить вопросы. Если есть вопросы из зала, вот я вижу руку первую, еще одну. Можете наши помощники помочь, пожалуйста, с этой стороны подойти с микрофоном? Вот. Да-да-да, подходите, видите руку поднятую? Вот, подходите. Представьтесь только, пожалуйста, хорошо? Здравствуйте. День. Калмыкова Ольга, Республика МРЕЛ. Ну, мы, наверное, Ольга Юрьевна, мы, наверное, причастны немножко к этому проекту, потому что когда Ольга Юрьевна была у нас еще в республике, работала они в Москве, мы проговаривали эту тему, да, и правда, как психолог-модератор этого проекта в Республике МРЕЛ, я вижу изменения. Республика МРЕЛ является, ну, наверное, во многих направлениях пилотной республикой. Почему? Потому что вот этот проект «Своя сила» перерос в новый проект, он называется «Свой путь». Когда девчонки, которые потеряли своих близких, когда мамы потеряли своих сыновей на фронте, проходит период горевания, они дальше честно не знают, куда идти и что делать. И вот этот проект «Свой путь» — это помощь пройти путь войны, путь восстановления и начать жить по-новому. И притом наши выпускницы, с сентября месяца мы так с ними проговорили, и мы решили, они будут выступать сами в качестве наставников, в качестве людей, которые готовы помочь таким же, как они были, да, и пройти свой путь в плане восстановления. И да, есть некоторые проблемы, но сегодня, наверное, больше хотелось не о них, а больше хотелось, наверное, проговорить как пожелание. То есть как этому проекту развиваться, мы видим, правда, на местах, что мотивация второго потока, она, например, намного выше, чем первого. То есть первым всегда сложно. Второй поток, видя и ориентируясь на выпускников первого потока, старается двигаться вперед, равняться на них. И, как, наверное, предложение, да, государству все-таки поддержать этот проект. Почему? Потому что силы не безграничны, правильно Ольга Юрьевна сказала, на местах готовы специалисты, которые готовы подхватить под руководством, да, Института практической психологии, начать на местах готовить специалистов. А чуть дальше, наверное, когда количество выпускниц у нас и выпускников, да, у нас ведь не только в проекте женщины, у нас есть и мужчины, и есть уже третий поток, это бойцы, ребята. Вот. Переродить. Есть лидеры России. Есть сейчас, в регионах есть проекты, у нас герои МРЕЛ. И женщины, может быть, не в области психологии, но они профессионалы в своем деле. И через какое-то время, когда будет конкурсный отбор, а девчонки, правда, всю жизнь Россия держалась отчасти на женских плечах, они готовы вступить, наверное, да, на этот путь. Поэтому как предложение запустить такой проект, который может называться «Своя сила», «Свой путь», да, «Герои», «Женщины», я не знаю, как он будет называться, но чтобы те выпускники первого потока, девчата, которые сидят здесь, могли себя реализовать в той области, в которой бы они себя видели. То есть это не вопрос, это больше пожелание, наверное, чтобы мы как психологи-модераторы не оставим их на местах, но чтобы дать им возможность знания применить на местах и в той области, в которой они до СВО, до начала своего вот этого пути могли реализоваться и дать им возможность в этом. Спасибо. Да, спасибо. Так вот, и Сергей Валентинович сказал же, да, что, пожалуйста, фонд «Защитники Отечества» открыт. Правильно же я вас поняла, да? Так, конечно, и вообще вот сама суть таких проектов, которые в регионах развиваются, то есть вот мы его сделали, выпустили, получили результат, мы переживали, но мы же не знали. То есть такого никогда в стране не было. И вот оно случилось. Мы видим, что результат реально есть. Теперь наша общая задача сделать так, страна большая у нас, не так, чтобы у нас здесь психологи выучили,
выучились здесь, эти другие выучились здесь, трудоустроились, чтобы на всю страну это развивалось. Это наша задача, в том числе там, центрального аппарата фонда, ну и всех других институтов, чтобы это по всей стране развивалось. Да, спасибо большое. Я видела еще, да, вот еще одна рука. Передайте, пожалуйста, микрофон. Спасибо, только не забудьте представиться. Добрый день, меня зовут Людмила, я супруга погибшего в СВО майора вооруженных сил. И у меня не вопрос, у меня слова благодарности. Я думаю, что многие, наверное, меня поддержат. Каждый из представителей сегодня присутствующих, Фонд «Защитники Отечества», Комитет семей воинов Отечества, недавно возникла ассоциация ветеранов. Вы знаете, это не просто существующие структуры для галочки, я могу сказать, как вдова, да, как мама. Действительно, мы ощущаем эту поддержку. Когда мы остались в ситуации после гибели супруга одни, казалось, что мы одни. Но потом вот возникали рядом люди, возникали представители, кураторы наши местные фонда, координаторы. Наша Ольга Владимировна, которая такие теплые встречи для нас организовывает, просто, что мы как семья, понимаете? То есть мы действительно чувствуем, мы видим этих людей, мы их знаем в лицо. Комитет семей воинов Отечества, который постоянно тоже на связи, та же юридическая помощь. И я отдельную благодарность хочу вам, Ольга Юрьевна, вам, Гули Тахировна, за то, что вы вот этот проект придумали, потому что мне казалось на моменте каком-то, что я прожила да, вот эту беду. Проект очень помог, и действительно, это очень нужный проект. Я желаю вам, чтобы он не останавливался. Большое вам всем спасибо. Да, конечно. А можно вот сейчас... Александр Владимирович хочет вам вопрос вот вы сейчас задать. Не убирайте выступали. микрофон. Да. Во-первых, вам большое спасибо. Вот у меня вопрос. А как вы видите дальше применение тех знаний, которые вы получили? Почему сразу, может быть, отвечу, в чем вопрос? Потому что если кто-то хочет профессионально дальше применять свои силы как психолога, давайте мы, тем более такая возможность есть, если потребуется каких-то поправок, поправим там соответствующие акты правительства, ну, в части получения образования психологического, давайте мы это поможем сделать. Вот вы, Да, как вы видите дальнейшую Спасибо. Вы траекторию? озвучили то, о чем мы говорим. Куратор не даст соврать, что как раз-таки мы озвучили свое желание продолжать обучение на профессиональном уровне, получить дальнейшее вот это вот развитие нашим знаниям, потому что знания мы получили очень хорошие на самом деле. И для себя, и у нас прошла такая практика, когда мы попробовали свои силы в качестве консультантов, да, и девочки со второго потока. То есть когда ты делишься тем, чем ты можешь поделиться уже, да, прожив это, попробовав помочь себе, это невероятно. Вот. И получение образования, да, и помощь профессиональная дальше, это, конечно, очень здорово, если будет такая возможность получить это образование, возможно, на каких-то условиях, доступных нам, потому что мы все-таки не можем, да, оставить какие-то свои работы, своих детей. Вот. Спасибо большое. Давайте мы это возьмем в проработку, да? Да, мы обязательно, я больше скажу, мы надеялись, мы верили, наверное, не надеялись, мы верили, что проект этот получится, и мы на самом деле ту программу, по которой вы учились, все эти 7 месяцев дорабатывали, чтобы она не только сутевую, смысловую свою часть имела, но и формальную часть. То есть это все-таки образование, не просто там какие-то, кто-то каких-то знаний надиктовал. Поэтому об этой программе знают все, кто за это отвечает. Главный психиатр, главный психолог, МГУ и так далее. Поэтому обязательно будем двигаться, это раз. А во-вторых, ну, вот мы говорили про трудоустройство. Ну, психолог — это тоже профессия. Фонд помогает людям получить образование, получить профессию. Поэтому тот, кто из вас захочет получить эту профессию, мы, конечно, как фонд обязательно поможем. Вы наши. Спасибо большое. Александр Владимирович, вам вопрос. Вот на ближайший год все-таки приоритетом будет какое направление для участников СВО и их семей? Ну, я бы сказал одним общим, наверное, словом — интеграция. В любом случае, любая экстренная ситуация, она поляризует восприятие человека. На фронте
в общем, все превращается в двузначную систему координат. То есть свой-чужой, белое-черное. Там невозможно различать нюансы, потому что это будут на это потрачены силы, время, а в это время там враг не дремлет. Поэтому там все очень поляризовано с точки зрения принятия решений. Ну, никаких там третьих вариантов нет. Либо идем, либо не идем, либо стреляем, либо не стреляем, либо там штурм, либо не штурм. Да. А общество, когда возвращается человек в общество, мирное общество, это громадное количество нюансов. И психологическая помощь в том и состоит, чтобы вот эту нюансированность ситуации здесь ребятам показать. Потому что они все из мирной жизни, но там жизнь другая. И вот как тут три аспекта. Первый, как принимает государство, потому что государство, конечно же, отвечает за своих граждан и обязано большое количество предоставить льгот, прав, условий, обеспечить все там потребности ребят, чтобы у них не было никаких обид, чтобы они понимали, что они за правое дело воевали, и, соответственно, общество, государство их в этом не бросает. Своих не бросаем, как говорит президент. Дальше это общество. Общество должно быть, как я говорил, достойно своих героев. Потому что все эти ребята — это наша новая элита, как говорит президент, новые герои нашего времени. Но мы должны понимать тоже, что ребята придут иногда с сложным восприятием действительности, иногда, и даже не иногда, а 100%, с обостренным чувством справедливости. И, соответственно, быть терпеливыми. Это тоже очень важно. Быть сами адаптивными к ним. И третье — это семья. Потому что, есть героические женщины, героические семьи. Есть и другая ситуация, когда семьи не справляются с тем, что парни возвращаются иногда с ПТСР, со сложными, опять же, вот этой двоичной системой координат, с обостренным чувством справедливости. Иногда жесткие, иногда слишком жесткие. И с этим тоже нужно работать, уметь работать. Поэтому есть ассоциации ветеранов СВО, которые свою должны взять миссию по отношению к ребятам, которые возвращаются. Есть КСВО, которые должны с семьями и работают. Не то, что там должны. Это никто должествование не навязывает. Это вы сами, в том числе те, кто сидит в зале, пришли и взяли на себя эту очень сложную и ответственную миссию. Вот. И поэтому самое главное, чем мы еще победим, это несомненно. Дальше, как вот эти наши героические парни будут интегрированы в жизнь мирную. Это очень важно. Государство к этому готовится, общество к этому готовится. Важно, чтобы оказались по итогу готовы. Вот это вот самое важное. Потому что сложности будут. Никто не скрывает, что понимает, осознает это. И многие ребята, вы видите, не случайно, время героев, различные программы для ребят, и трудоустройство, и интеграция их в общество, и интеграция их, по сути, в систему управления. Да, потому что помимо времени героев федеральные программы, сейчас везде есть региональные программы. И мы видим, что ребята приходят во власть и начинают быть активными, полезными и обществу, и государству. Вот это очень важно, чтобы никто был не забыт и ничего не было забыто. И чтобы это был не какой-то там, знаете, вот так слоган из прошлого, а чтобы это было нашим настоящим и нашей задачей. Спасибо большое. Получается, что если вы говорите, что это будет приоритетным направлением интеграции, то как раз-таки проект «Своя сила» — это именно про это. Это про вот этот важный шаг, правильно? Первый важный шаг в семье, когда ты понимаешь, как встречать, как разговаривать, что делать, и можешь еще этими знаниями поделиться с другими. Поэтому спасибо большое за проект. С детьми, потому что отдельная история, вот правильно говорили, горевание, да. Вот отец Киприан часто об этом говорит с семьями погибших бойцов, что вот этот процесс горевания, в это время дети без надзора. И
упускается состояние детей, и там начинаются сложности. Когда человек, ну там, женщина, вот, мама или супруга погибшего бойца возвращаются вот от этого горевания отходят, а тут уже у ребенка успеваемость, в школе проблемы, сам ребенок в состоянии сложном. Вот это вот не потерять, вот это не упустить. То есть это комплексная задача. И тут вот чужих детей не бывает. Это все наши дети, это все наши граждане. Здесь не может быть чужих бед. Там типа вот там, моя хата с краю, ничего не знаю. Это не наша концепция. Вот здесь тоже надо понимать. Спасибо огромное. К сожалению, наш разговор подошел к концу. Давайте поблагодарим наших прекрасных спикеров за содержательную, интересную беседу. Заместитель начальника управления президента Российской Федерации по общественным проектам Александр Журавский. Спасибо большое. Постоянный представитель Республики Мариэл при президенте Российской Федерации Ольга Бадма-Халгаева. Заместитель председателя фонда «Защитники Отечества» Сергей Валикжанин. Руководитель автономного некоммерческого объединения «Комитет семей воинов Отечества» Юлия Белихова. Спасибо огромное. И вам огромное спасибо за вопросы и за интерес. Спасибо большое. Спасибо. Юля, спасибо вам. Спасибо за интересную, содержательную беседу. Спасибо. Да, дорогие друзья, мы не расходимся, у нас все продолжается. Какая-то часть наша, да, мы разрешаем автобус, да? Автобус до самолета, самолет до Томска. Вам хорошего пути. Спасибо вам большое. Помимо федеральной программы помощи семьям участникам СВО, сегодня каждый регион разрабатывает, конечно же, свои меры поддержки. В этом году Владимир Путин предложил продумать единый базовый стандарт поддержки для семей участников спецоперации. А к нему же можно будет добавлять то, что на местах посчитают целесообразным и важным. С нашими гостями мы поговорим о том, какую помощь сейчас оказывают в разных регионах нашей с вами большой страны. И я приглашаю на эту сцену сенатора Российской Федерации, член Комитета Совета Федерации по федеративному устройству, региональной политике, местному самоуправлению и делам Севера Олег Голов. Заместитель директора Федерального центра компетенции в сфере занятости Министерства труда Российской Федерации Екатерина Меркулова. Здравствуйте. Заместитель губернатора Томской области, руководитель председательства Томской области при правительстве Российской Федерации Николай Слепнев. Здравствуйте. Давайте сядем и начнем наш с вами разговор. Олег Евгеньевич, проект «Своя сила» уже встроен в государственную систему поддержки. С вашей точки зрения, что поможет регионам быстрее и эффективнее реализовать такие инициативы? На самом деле никаких препятствий для внедрения этого нету, потому что в каждом регионе уже создана система поддержки как самих участников СВО, так и их семей. Да, в каждом регионе где-то чуть больше, но в целом есть определенный набор правил, мер поддержки, где каждая семья и каждый участник СВО четко чувствует ту или другую поддержку. А что касается, чтобы быстрее или как более эффективно, это люди и это эмпатия. Потому что люди на местах должны четко понимать, что это не про соседа, а про тебя. Это касается всех и каждого. И здесь самоотверженность людей, которые так или иначе с этим сталкиваются, с этим фронтом работы работает, соответственно, он должен четко это все контролировать. Как вы думаете, дойдет до всех регионов? Обязательно. Это безусловно, потому что, я еще раз повторяю, в каждом регионе уже есть. И вы знаете, на самом деле, вот я по роду своей деятельности часто бываю в своем родном регионе. И вот здесь я видел Гульнур Кульцарину, да, вот мы с ней очень часто проводим и прием граждан, семей, самих участников СВО. Те или другие вопросы, они решаются достаточно быстро. Очень много вопросов, и уже те, кто вернулся с
травмами, с ранениями. Соответственно, и вопрос поддержки, и вопрос протезирования, и обеспечения, ну, скажем так, умного дома, чтобы ребятам было достаточно комфортно адаптироваться к мирной жизни. Поэтому здесь все решается, и я думаю, что вот такие люди, которые работают социальными координаторами, Фонд защитников Отечества, он на самом деле максимально быстро все это внедряет. Любое предложение, любая форма поддержки, она достаточно быстро находит отклик и быстро внедряется. Спасибо большое. Николай Сергеевич, к вам вопрос. Вот проект «Своя сила» сейчас запустился в 15 регионах. И понятно, что у каждого там своя культура, свои традиции. Но объединяет всех одна большая общая боль и желание. Главное – это желание помогать друг другу. Вот как ваша региональная специфика проявляется в реализации этого проекта? Добрый день. Спасибо, да, за вопрос, Юлия. На самом деле, как говорит наш губернатор Владимир Владимирович Мазур, да, то есть главное достояние – это не газ и нефть. Я представляю Томскую область, Сибирского федерального округа. А главное достояние – это люди. Это, конечно же, наши жители, которые абсолютно неравнодушные. А так как этот год президентом объявлен годом защитником Отечества, я такую небольшую позволю себе провести параллель между годами Великой Отечественной войны и что происходит сегодня. Да, мы находимся достаточно далеко, и Сибирь это вообще стала в годы Великой Отечественной войны городом, регионом, куда осуществлялась эвакуация, и война была от нее очень-очень далеко. И поэтому в первые дни войны именно в Томской области была сформирована 166-я стрелковая дивизия, которая отправилась прям фактически в первые месяцы войны отстаивать на рубежах нашей Родины суверенитет в Смоленскую область. Фактически все бойцы, которые были сформированы, погибли там. Но что хочется отметить, в Смоленской области эти люди, отдав свою жизнь, позволили Москве сформировать вторую линию обороны. И тем самым враг не смог пройти. Вот именно эти люди во все времена создавали такую специфику, да, о которой вы сейчас говорите, которая позволяет сохранить вот эту человечность. И в Томской области, участвуя одни из первых в этом проекте, Томский государственный университет создал все условия для того, чтобы люди раскрылись и приняли участие в нем. Вот вы правильно сказали, что Томская область одна из первых присоединилась к этому проекту. Все-таки первыми всегда быть сложно. А вот расскажите, с какими трудностями на этом этапе столкнулись, как их преодолели для того, чтобы все остальные регионы уже как бы шли, избегая этот какой-то, может быть, если он был, конечно, негативный опыт. Я могу сказать, что тяжело, да, протаптывать дорожку, и, конечно же, много было неизведанности, да, то есть и приходилось нарабатывать во время обучения уже какие-то специфические моменты, которые позволяют во время вот этого модуля, да, то есть получать те знания, которые позволили и дальше продвигаться. Вот могу сказать, что здесь, конечно же, наши представители Томской области сейчас отправились уже на самолет, но, тем не менее, могу сказать, что они с удовольствием разбирались, погружались, проходили и переживали все, что необходимо было для того, чтобы учесть те ошибки, можно так сказать, экспериментируя что-то на себе, для того, чтобы при общении уже с вдовами, с матерями, с родственниками, с детьми учитывать и не допускать их в дальнейшем. Спасибо большое. Олег Евгеньевич, вам вопрос. Вот мы все понимаем, конечно же, что во многих регионах именно муниципальные учреждения становятся первой точкой, куда приходят семьи наших бойцов за помощью. Вот какой ресурс сегодня есть у местного самоуправления, чтобы включиться в такие проекты, и что, на ваш взгляд, может использовать как можно использовать этот ресурс максимально? Самый главный ресурс – это люди и эмпатия, да? Потому что когда случается, что человек… вообще, давайте начнем с того, что самое тяжелое – это неизвестность, да? Когда ты не знаешь, что происходит с твоим близким, жив, не жив, когда долгое время не выходит на связь. И знаете, честно говоря, я когда еще сам работал на муниципальном уровне, очень часто там мамы, жены приходят,
И вот мой долго не звонит, мы там не можем достучаться и так далее. Понятно, что подключаешься через военкоматы, через руководство воинских частей, узнаешь, дай бог, что все нормально, или там в госпитале. Вот. Но когда случается самое непоправимое, что человека нет, здесь горе, и здесь очень важно и настроить так работу муниципалитетов, чтобы ни один человек, ни одна семья не осталась без внимания. Потому что у каждого своя боль, каждый переживает эту боль по-разному. У кого-то это один ребенок, у кого-то там есть еще дети. По-разному бывает, у кого-то есть внуки, и где-то уходят сами в себя. И здесь надо их максимально вытаскивать, скажем так, в общественное пространство, с тем, чтобы они не замыкались на себе. И здесь очень важно настроить, чтобы люди, которые работают в муниципалитете, люди, которые так или иначе соприкасаются с жителями, они максимально были открыты и максимально делали все, чтобы помочь. А как вы думаете, как это нужно делать правильно? Правильно. Все в людях, да? Правильно это люди, это отношения, это эмпатия. И самое главное, чтобы люди были открыты. Если это должно понимать, особенно, вот, знаете, в маленьких муниципалитетах, это же не просто там сосед, да, где-то это родственник, где-то это с кем-то учился, где-то вместе спортом занимался. Ты все равно этого знаешь. И каждая боль, она всегда откликается во всех. И знаете, если, не дай бог, вот похороны проходили, там практически весь город собирался. И это говорит о том, что люди открытые, люди всегда готовы прийти на помощь. И здесь никаких инструментов, наверное, специальных не надо. Это просто понимание того, что ребята, которые на передовой, и семьи, которые в тылу, это люди, которые делают будущее России. Спасибо большое. Екатерина Анатольевна, вот к вам вопрос, потому что проект «Своя сила», он же не только про поддержку, он же еще и про развитие. Так вот, как работает связка проекта с центрами занятости, и что дает женщинам участие в клубах «Работа для своих»? Спасибо большое. Я вообще хотела бы начать со слов глубокой признательности от того, что мы здесь все собрались. Отдельное прям уважение, я с трепетом в этом говорю, каждой участнице проекта «Своя сила». Вот потому что, мне кажется, то, что мы сейчас делаем, это очень важно, потому что мы своим фокусом внимания уже создаем новую реальность. И уже вот то, что мы это обсуждаем, мы на самом деле делаем важные шаги для того, чтобы это состоялось и повысилось качество. По поводу нашего сотрудничества. Минтруд России присоединился буквально недавно в этом году к проекту «Своя сила», потому что нам кажется очень важным, так сказать, знаете, взять некую эстафету. Да, вот обучили наших прекрасных выпускниц, и дальше им хочется приносить пользу обществу, вот не только себе, не только своему вот близкому окружению. И нам кажется, что очень важно помогать, потому что вот опять же много сегодня раз говорили про то, что это проект опоры. И, на мой взгляд, что, знаете, про что сегодня мы говорим, мы это не сколько, знаете, социальный проект, это прям даже вот какой-то голос на таком вот социальном ландшафте, потому что это очень значимая инициатива. У нас в центрах занятости мы уже начали пока на таком маленьком уровне, вот там в 5 выпускниц первого курса высказали свое желание, чтобы им помогли трудоустроить, и мы прям адресно, персонально постарались найти им работу. Это вот в Башкирии работа идет, в Самарской области, в Томской области, и мы приглашаем каждого, пожалуйста, обращайтесь в наши кадровые центры работы, в кадровые центры работы России или в центры занятости. Они по-разному сейчас называются, потому что у нас идет модернизация службы занятости населения. Мы в индивидуальном порядке постараемся вот найти работу такую, какой вам нужна. Во-первых, знаете, нам нужна работа в самих центрах занятости. Многие из вас, возможно, не знают или нет, у нас сейчас появилась прям такой специалист. Это человек, который должен работать и помогать бывшим участникам специальной военной операции, членам их семей. И про что сегодня много раз говорилось, что только те люди, которые сами прожили
этот опыт, смогут создать эту атмосферу доверия. И только когда и создана эта атмосфера доверия, мы можем говорить про трудоустройство. Про клубы, про которые вы вот сейчас упоминали, у нас 2 типа клубов, которые работают сегодня при центрах занятости. У нас есть женские клубы, их почти 900 по всей стране, и 212 из них занимаются так или иначе тематикой, связанной с помощью гуманитарной, волонтерской, различной помощью именно для участников специальной военной операции, членов их семей. И стали появляться еще клубы мужские. «Работа для своих» называется. Да? Их порядка на сегодня в 15 субъектах Российской Федерации, их 92. А ребятам, которые оттуда вернулись, им вот это чувство братства надо продолжать чувствовать и здесь, в мирной жизни. И именно центры занятости, особенно модернизированные центры занятости, они могут предоставлять помещения, площадки, куда они могут приходить, встречаться, обсуждать свои проблемы, обсуждать то, что их волнует. Потому что, знаете, мы вот точно заметили по нашей клубной деятельности, что когда человек вот в любой ситуации сложной, которая связана с специальной военной операции находится, он, в первую очередь не думает о трудоустройстве. Вот у него сначала другие проблемы. И только когда мы помогаем реализовать какой-то личностный, волонтерский потенциал, лидерский порой потенциал, наставнический, потом на следующем шаге он идет уже и думает о трудоустройстве, и мы можем помочь ему найти ту работу, которая ему нужна. Поэтому мне кажется, что вот это уникальное сообщество, то, что служба... У нас получается, знаете, такое партнерство государственно-общественное. Есть государственно-частное партнерство, да, где бенефициары, бизнес и государство. А здесь у нас государственно-общественное. Как государство в виде помещений, в виде специалистов, в виде наших психологов. У нас в центрах занятости, тоже в больших центрах занятости, есть прям люди с образованием психологов. И если еще вы тоже получите эти корочки, вы тоже добро пожаловать в наши центры занятости. Нам нужны психологи, которые будут помогать, сопровождать тех людей. У нас тоже работа именно такого помогающего спектра, вот то, чему вы все 7 месяцев учились. Мы будем очень признательны. То есть рабочие места есть, специалисты нужны, правильно же? Да, это самое главное. Это нужны, и об этом все говорят, потому что особенно вот про что говорили в первой части панельной дискуссии, будет сейчас больше возвращаться ребят, и еще больше будет потребность вот в этих вот специалистах, которые понимают, как правильно разговаривать, как нам в обществе продолжать вот эту вот атмосферу поддержки и доверия взращивать. Спасибо огромное. А прямо сейчас к нам присоединится заместитель генерального директора Общества знания Ирина Карих. Ирина Игоревна, здравствуйте. И вопрос сразу к вам. Я знаю, что Общество знания запускает масштабный проект для семей участников СВО. Вот расскажите, пожалуйста, какие цели у этого проекта, какие задачи? Добрый день, дорогие. Именно дорогие, потому что, мне кажется, для нас вы за эти 2 дня, по крайней мере, мои коллеги, которые находились с вами, говорят о том, что вы стали действительно больше, чем просто участниками проекта, а стали друзьями, сестрами. Знаете, вот мы все переживаем, я тоже переживаю. У меня непосредственно сейчас 2 очень близких человека, брата находится в зоне специальной военной операции. Вот у одного 21 день, мы пока нет ни одной весточки. И для нас это большое переживание. И здесь, конечно, да, церковь спасает, и здесь спасает поддержка близких и вера. И когда мы говорим о том, какие механизмы использовать, и вот у меня коллега сегодня Балдан с вами в том числе встречался, и мы стали думать о том, что похожие проекты должны появляться, да, частью которой может быть в том числе и своя сила, да, как такой очень комплексный, очень серьезный проект, очень правильный проект, да, и что, возможно, действительно нужно, чтобы появился проект более облегченного формата, более доступный для участников и жителей, да, всех субъектов Российской Федерации, где, может быть, как раз вишенкой такой может быть проект «Своя сила», как такое долгосрочное, да, 7-месячное обучение и погружение. И я очень надеюсь, что вот вместе с вами, с организаторами, мы чуть-чуть сделаем, да, другую чуть-чуть форму проекта,
добавим к своей силе еще формат более облегченного обучения, более доступный. Здесь у нас тоже в каждом регионе работает региональное отделение Российского общества знания. И мы точно через региональное отделение можем делать очные встречи с психологами как из ваших регионов, так и московскими психологами, да, и сделать систему поддерживающих очных мероприятий для всех участниц и своей силы, и КСВО, да, и сотрудников фонда. Ну и плюс обеспечивать тем самым новые наборы и вовлечение еще большего количества, да, жен, сестер, матерей, всех тех, кто действительно является для бойца, где бы он ни находился на самом деле, опорой. Да, потому что и когда боец находится в зоне специальной военной операции, если он находится в госпитале, если он находится или уже не находится, ему все равно нужна наша поддержка. И здесь, мне кажется, пример проекта «Своя сила» очень важный пример. Пример, как женщина с внутренней своей силой, да, может этой силой поделиться с близкими. И я уверена, что вот как раз те, кто сегодня присутствует, вы будете нашей совместной опорой на местах, чтобы мы смогли те ценности, которые есть у этого проекта, продвинуть и еще больше вовлечь наших с вами сестер, наших мам, наших подруг, для того, чтобы те возможности, которые есть, были доступны для них. Спасибо большое. Ирина Игоревна, хочу уточнить. То есть проект, который запускает Общество знания, это будут не только обучающие материалы, это будут встречи, живое общение, мастер-классы. Потому что вы считаете, что это очень важно. Вот пообщавшись 2 дня, мне сказали, что это очень важно. Что точно это должен быть онлайн-курс, который будет доступен, более простого формата, ну и также, конечно же, встречи на местах. И вот в встречах на местах выпускницы 1-го сезона, да, «Своей силы» это точно должна быть такая очень большая опора. Потому что вы те, кто уже прошли глубокое, относительно глубокое обучение, да, вы те, кто знаете сейчас и участников 2-го сезона, 3-го сезона, который начнется. Вот, мне кажется, что нам как раз нужно и расширить и сообщество, и привлечь еще больше ребят, девчонок, из которых лучшие, да, уже будут переходить в обучение более длительное. Вот, да. Спасибо большое, спасибо. Я думаю, что успех у этого проекта точно будет, потому что мы же правильно понимаем, что живое общение, да, вот вам прям это жизненно необходимо, когда ты понимаешь, что ты не один, когда у тебя есть возможность поговорить, пообщаться и вот эту боль разделить на всех, правильно же? Поэтому я думаю, что это точно будет очень важно и полезно. Но мы очень хотим вас видеть, конечно же, в этом проекте, чтобы мы не только в Москву к вам приезжали, но и чтобы вы у нас в целом один из наших любимых лекторов и друга, не побоюсь этого слова, для Российского общества знания, проводника, чтобы и в том числе благодаря этому проекту мы сможем и вместе с вами больше общаться с девчонками, с женами, с матерями, да, из разных регионов. А вот знаете, что еще важно? Вот вы сказали в самом начале, ведь это же большое... Вот мы говорим сейчас про родственников, а ведь бывают очень близкие друзья. И это тоже большая категория. И этих людей тоже нельзя исключать. Потому что друг может быть тоже очень близким. И если он у тебя находится там, ты переживаешь, в принципе, тоже очень сильно. То есть, это достаточно большой обхват людей, поэтому я уверена, что их будет присоединяться все больше и больше к этому проекту. Спасибо большое. А теперь общий вопрос ко всем нашим спикерам. Вот если к вам подойдет сейчас кто-нибудь и скажет, вот я хочу в проект «Своя сила», но я боюсь, ведь это опять нужно, как вот правильно наши участницы сказали, открыть душу, опять вернуться к этой боли, опять все это рассказать. Вот какие бы слова вы им сказали, мне кажется, важные и нужные, чтобы они не боялись идти в этот проект, не боялись все-таки доставать из себя эту боль и делиться ей?
Ну, я, наверное, бы сказал, что, ну, во-первых, бояться не надо, а во-вторых, боль, она рано или поздно притупляется, все равно жизнь идет. Но вопрос того, что если в память о тех, кто, к сожалению, ушел, выполнить эту историю, она на самом деле гораздо больше принесет пользы и как память, и пользы для собственного движения вперед. Спасибо большое. Очень такой сложный вопрос, но тем не менее русского человека всегда отличало неравнодушие, сочувствие, сострадание и сопереживание. Вот проект «Своя сила» — это про это. Поэтому попробуйте, и у вас все получится. Спасибо. Да. Мне кажется, что я бы сказала, что вот эту боль стоит трансформировать в новую силу. Силу, которая нужна здесь сейчас в мирной жизни. И под руководством опытных психологов как раз они помогут показать, что вот этот травматический опыт, он может быть вашей особой силой, стрессоустойчивости иногда бывает у нас на работе, какие-то уникальные компетенции и так далее. Надо просто вот с помощью умных, мудрых проводников в виде психологов и организаторов программы просто себя переделать, да, трансформировать для нового этапа жизни. И в этом новый шанс для себя, для твоей семьи, для твоих близких. Спасибо большое. Да, я бы хотела сказать, что нужно идти в этот проект обязательно для своих близких, ради своих близких, ради тех, кто тебя окружает. Потому что женщина, она созидатель. Благодаря женщине создается семья. Благодаря женщине создается новая жизнь. И идти в этот проект нужно, чтобы рядом была именно гармония и созидание для своих близких, ради своих близких. Да. Нашу мягкую силу никто не отменял. Спасибо огромное за очень интересный разговор. К сожалению, он подошел к концу. Давайте поблагодарим наших спикеров, поаплодируем их. Сенатор Российской Федерации Олег Голов, заместитель генерального директора Общества знания Ирина Карих, заместитель директора Федерального центра компетенций в сфере занятости Министерства труда Российской Федерации Екатерина Меркулова, заместитель губернатора Томской области, руководитель представительства Томской области при правительстве Российской Федерации Николай Слепнев. Спасибо огромное за эту интересную, содержательную беседу. Спасибо большое. Спасибо. Еще хочу сказать, что мы точно ждем, мы, Российское общество знаний, мы точно ждем вас в качестве лекторов. Мы точно ждем вас на наших мероприятиях. Их огромное количество проходит. Я мечтаю, чтобы вы нашли наших руководителей региональных отделений, потому что точно можно сделать многое хорошего вместе. У нас проходит большой конкурс грантовый, где мы в год выдаем 1 миллиард рублей на инициативы родительских комитетов. Многие родители из вас, у вас прекрасные идеи. Давайте подумаем и в рамках школ создадим проекты, которые будут направлены на наших с вами детей. И благодаря проекту у вас появились точно эти компетенции, и точно, вот сегодня очень многие говорили о том, что дальше. Дальше реализация собственных идей проектов. Спасибо. Спасибо огромное. Смотрите, сколько предложений, а у нас еще форум не закончился. Спасибо огромное. Вот смотрите, девчонки вообще повеселели. Не только дипломы получили, но еще и трудоустроили буквально. Спасибо вам большое, спасибо за содержательную, интересную беседу. А мы продолжаем наш форум. Форум «Своя сила. Общество знания» продолжается. В тяжелых условиях, когда надежда может казаться недостижимой, искусство становится источником вдохновения. Артисты, создавая произведения, которые отражают стойкость человеческого духа, помогают людям верить в будущее. Главный военный театр страны, Центральный академический театр Российской армии,
первым со сцены рассказал о буднях специальной военной операции. В 2023 году состоялась премьера спектакля «Серая зона». Сегодня театр активно поддерживает бойцов СВО, и его коллектив регулярно бывает в зоне боев. На эту сцену я приглашаю директора Центрального академического театра Российской армии, депутата Московской городской думы Милена Ивимская. Актриса Центрального академического театра Российской армии, народная артистка РСФСР Алина Станиславовна Покровская. Здравствуйте. Актриса Центрального академического театра Российской армии Любовь Баленко. Актер Центрального академического театра Российской армии Андрей Кочинов. Да. Как это? А можно я попрошу только сейчас вас поменяться местами? И извините, пожалуйста, мне сказали, что вам вот... Да, нет, на кресло просто поменять местами. Спасибо огромное. Может, спасибо. Алина Станиславовна, да. По центру. Милена Юрьевна, вам слово. Добрый вечер. Добрый вечер, дорогие мамы, жены, сестры. Знакомые у вас глаза, потому что мы с вами часто встречаемся с разными женщинами, которые ждут своих мужчин сейчас, и мне уже привычно вас видеть и улыбающимися, и счастливыми тоже, потому что мы все радуемся жизни, так живем. Я благодарна за приглашение вам, Юля, спасибо большое. На самом деле наш театр, конечно, всегда находится, живет, дышит и работает для людей в погонах, для их семей, для их детей, для ваших детей, для вас. И об этом, конечно, подробно сегодня расскажет Алина Станиславовна, потому что у нашего театра длинная история. Алина Станиславовна была и в Афганистане, и в Чечне, и в Сирии. И, в общем, много-много интересных историй еще у вас впереди сегодня. А я хочу сказать, что, Юля, я вам благодарна за то, что вы напомнили о том, что спектакль о специальной военной операции действительно поставлен в нашем театре впервые в Москве. Это правда. С тех пор поставлено много других спектаклей. У нас есть замечательная Данькина «Каска», в которой вот Люба тоже занята. И Андрей, конечно, да. И этот спектакль современный Василий Теркин. Сегодня есть новый герой Даня Гимнастеркин, и эта история в стихах очень радостная, потому что, конечно, даже участники Великой Отечественной войны вспоминают прежде всего, как они хохотали, играли на гитаре, не знаю, с медсестричками там чего-то заигрывали. И когда эту Данькину «Каску» смотрят ребята, участники специальной военной операции, они говорят: вот вы там 2 раза стреляете, если 3-й раз пальнете, мы прям подскочим и сделаем свое дело. Ну, то есть настолько достоверно наши мальчишки, молодые парни наши играют этот спектакль с таким удовольствием, что и участники сегодняшние ребята тоже охотно верят и вживаются в этот сюжет. И у нас есть вообще в нашем театре, наверное, почти все спектакли патриотические. Вот «Гусарская баллада» у нас только что вышла. И выезжает Жермон, французская актриса, на вороном коне, настоящем, естественно, на вороном коне, и говорит: «Мне Россия милее Родины моей стала, за Россию, матушка, ура, ура, ура». И наш 1500-тысячный зал, в общем, как-то вздрагивает, знаете, как на концерте, я бы сказала. Не знаю, на что это похоже, но это потрясающая эта энергия идет в зал, и люди хотят тоже кричать «Ура, ура!», и это сегодня откликается в сердцах наших москвичей и россиян, всех, кто у нас в зале бывает в гостях. Спектакль «Капитанская дочка» тоже патриотический, потому что эти бойцы, эти ребята в Оренбургской крепости сидели там, не ждали, не гадали, и тут случилось им воевать, и они победили. Естественно, Пугачев, который бунтовал, был тоже повержен, и королева
наша Екатерина выходит и говорит те самые слова «я в долгу перед капитаном Мироновым», как сегодня говорит наш президент Владимир Владимирович о том, что он не может спокойно спать, пока его ребята воюют. Это так откликается сегодняшним днем. Вот все эти наши спектакли, казалось бы, исторические, классическая литература, но она сегодня вся звучит очень актуально. И вот я смотрю, наш форум называется «Своя сила», и мы тоже, конечно, это слово «свой», оно как-то хорошее, оно прижилось, потому что это наше родное, свое, мое, ваше, наше. Хорошие слова, у нас есть клуб своих. Вы знаете, мы, конечно, играем спектакли, вот как сейчас мы с вами сидим, как будто бы между нами есть какая-то преграда, четвертая стена, да, мы что-то рассказываем, вы что слушаете. Это одна форма существования театра. А есть такая возможность. Вот Алина Станиславовна, например, играет спектакль «Баба Голубиная» на экспериментальной сцене. И там народная артистка РСФСР находится на расстоянии 1,5 метра даже от вас. И вы воспринимаете совершенно иначе это взаимодействие с энергией человека, который вам отдает в течение 1,5 часов, 1:50, да, идет «Баба Голубиная». И это замечательный опыт тоже. Это другого рода общение. Поэтому, когда мы видим постоянно ребят, бойцов, видим вас у нас в театре, мы понимаем, что недостаточно просто показывать спектакли. Мы придумали клуб своих. В первый раз он прошел, вот Люба его вела вместе с Жанет Гурской, а Александр Топчий, у нас заслуженный артист, играл под гитару, мы пели, мы задавали вопросы, общались, разговаривали. Это был непростой первый опыт, потому что у каждого, естественно, болит. Есть какие-то внутренние переживания, которые не сразу хочется отдать, не хочется чем-то делиться. И, конечно, клуб подразумевает общение, но у нас оно случилось. Чуть позже, через 40-50 минут у нас получилось по-настоящему и пить чай, и общаться, и шутить, и потом долго-долго мы все сидели. И вот сейчас, 25 мая, у нас будет второе наше заседание, встреча наша. Да, у нас будет Юта, наша артистка Юта. Она с удовольствием говорит, услышала, что мы это делаем. Я тоже хочу, я буду, и она придет, и это будет встреча с ней. Тоже будет чай, тоже будет общение, будет заседание, встреча нашего клуба своих. Я хочу, чтобы ребята, наши защитники, чтобы вы, жены, матери, чтобы вы все знали, у вас есть в Москве место, не совсем маленькое, такое 34 тысячи квадратных метров, но в этом маленьком домике есть для вас уголок, там вас ждут. Мы будем проводить это заседание 1 раз в месяц, и я открою небольшой секрет, поскольку женщин больше здесь. Мы сейчас с дизайнером одежды договорились, что в завершении сезона 3 или 4 июля будем делать клуб своих вместе с ней. Она занимается цветотерапией и придумывает такие платья, пальто, юбки с принтами какими-то цветными, очень красивыми, и мы будем вас преображать. Насколько это вам захочется сделать. Наши гримеры согласились в этом тоже поучаствовать. В общем, будет такая форма нашего клуба. Мы будем, в общем, жить с вами вашей жизнью. Я хочу, чтобы вы понимали, мы хотим быть рядом. Наш театр, театр Российской армии всегда был, будет в разной форме, в разном виде. В виде больших спектаклей, маленьких спектаклей, в виде встреч, в виде разговоров, в виде совместных поездок, экскурсий, чего хотите. Вот предлагайте тоже, мы готовы. Я хочу, чтобы вы понимали, театр — это не когда мы тут играем чего-то, а вы там что-то смотрите. Нет. Это место диалога, это место взаимодействия. Театр — это жизнь, это отражение жизни. Я хочу, чтобы вы знали, что ваша жизнь может быть изменена в стенах нашего театра. Мы всегда для вас. Мы вас ждем. Спасибо. Спасибо огромное, Милена Юрьевна. Куда идти и когда? Ну, все привыкли же, театр, все равно надо идти сначала в кассу, билет. А вот так, чтобы понятно было, куда идти и когда. Значит, Суворовская площадь 2 — это адрес, естественно. Вы можете позвонить любому администратору. Если вы говорите, что вы жена или мама или сестра участника специальной военной операции, запишут ваш номер, вам скажут все, куда идти, на какой спектакль. Мы так часто взаимодействуем, это делаем. Все у меня от кассира до меня, до заместителя директора знают. Если вы по любому номеру позвоните и скажете, вам ответят, вам все сделают и все дадут. Поэтому, а пока вот 25... В конце я могу отдать телефон, сейчас у меня с собой даже
даже нет телефона. Оля Попова, администратор здесь, она к вам подойдет и возьмет, даст свой номер. Вы придете к нам на клуб «Своих» 25 мая в 15 часов. Это первая ближайшая встреча. Записали, отлично, да, девочки? Спасибо огромное. Алина Станиславовна, вопрос к вам. Вот Милена Юрьевна уже сказала, что вы были, конечно, во всех горячих точках. А помните свою первую командировку? Пожалуй. Это 82-й год. Афганистан. Кабул. Шиндант. Кандагар. То есть потом, когда я слушала по радио всякие сообщения, и когда я слышала названия этих городов, это были не просто названия, а это я видела, как мы там были, как мы там выступали, перед кем, какие ребята, все. 14 перелетов на вертолетах. И мы были счастливы каждый раз, потому что мы просто видели, как мы нужны, как ни странно. Мы хотели и развлечь, и вдохнуть в них веру, бодрость, силу. Второй Афганистан, Газни. Я помню, в горах этот город, он где-то наверху, какое-то странное какое-то такая палатка, где какие-то мощи лежат, их флаги, а мы смотрим с горы, мы смотрим вниз, война идет, а люди все равно живут, мы смотрим вниз, вот такая площадка небольшая, такая парапет такой небольшой, и мы смотрим внизу, а там, знаете, как вот когда самолеты смотришь, когда самолеты смотришь на поля на наши, которые как лоскутное одеяло разные, вот тут вот посеяли, здесь еще пар, здесь еще что-то согрето. И там, несмотря ни на что, какой-то народ, и нам любопытно, мы говорим, как же вот здесь вот рядышком идет война, а они все равно живут, они все равно что-то делают, что-то сеют. Мы стоим, потому что нас было немного, нас было несколько человек, мы стоим, Федя Чеханков стоит и говорит, вот интересно, вот смотри, а как вот здесь это? И подходит к нам кто-то из ребят с автоматом и говорит, вы вы не стойте, выходите, вам хочется посмотреть, выходите, потому что тут кругом снайперы, если вы останетесь здесь на 3 минуты, то уже ничего не увидите. То есть всякие были вещи. Были во второй поездке город Герат. Наша часть стояла около большого зернохранилища, и мы там выступали перед ребятами, но там совсем кругом, там только такая дорога большая, по которой связь с нашей страной, и по которой везли боеприпасы, все, что нужно, и продукты нашим воинам. И Герат, этот город, никогда его не брали, не трогали, потому что была договоренность, что они хотя бы не обстреливают наши вот эти машины наши, которые везли. А так кругом пусто совершенно. И в конце нашего выступления мы пели, мы танцевали, мы добирались до сердец, мы старались просто им показать, что мы
мы с вами, мы вот такие, мы недалеко, мы здесь, мы готовы как угодно с вами. И они, и мальчики, вдруг мы смотрим, думаем, откуда цветы? Они просто потому, что в городе наши не стояли войска. Они просто смотались в город, и там с какой-то клумбы, потом, как оказалось, напрасно, в клумбы нарвали цветов, как в фильме «Офицеры». Василий Луновой берет там где-то. Так вот они нарвали цветы, но, к сожалению, около памятника Алишера Наваи был высажен цветник. И вот они, ну, правда, много они, конечно, не надрали все. Но это было безумно, безумно трогательно. И каждый раз мы понимали, как. Потом в какой-то 23 марта после концерта мы в своем модуле, такой вот фанерный почти городок, где мы ночевали, где были у нас палаты для девочек, там была Оля Богданова, я, Люда Чурсина, а там, с другой стороны мальчики, и мы появляется наш, который там дневальный, который вот, ну, на всякий случай оставался около нас, вот, и он появляется, а наш капитан, который нас сопровождал, видит, что он какой-то такой, он говорит, ты что, пьяный, что ли? Он говорит, товарищ капитан, так ведь же день театра. Поэтому были вещи трогательные, были вещи смешные, были вещи необыкновенные. Мы просто, вот идет концерт, на грузовичке делают, а тут же автобус, на котором мы приехали, автобусик маленький, из части в часть переезжали, в автобусе переодевались. И мы, значит, и подходит какой-то военный, ну, капитан, ну, такого. И я говорю, а что вы не идете? А мне нужно переодеться в какой-то другой костюм, там отрывки играли. И я говорю, а почему же вы не идете? Он говорит, да ничего, я очень нервничаю. Я говорю, а что такое, чем вы занимаетесь? А он, оказывается, с белым флагом. У него вот такая, я забыла, как это называется, извините. Он ходил в их части, в их аулы, которые прятали иногда своих вот бандитов, этих басмачей. И он к ним ходил с хлебом, с зерном, с тем, чтобы уговорить их, чтобы они не принимали их, чтобы они не принимали, договаривались. То есть он такой парламентер с белым флагом, но это их много. Это профессия такая, которая под ударом всегда, да. Да. И я говорю, а что такое? Он говорит, мне, говорит, завтра нужно идти, а послезавтра у меня заканчивается срок службы здесь, и я должен лететь домой. И как последний бой, ты трудный самый. И поэтому он даже, вот мы не могли даже, в этот момент он никак не мог отвлечься, даже не развеселиться, не сочувствовать, ничего. Но ему просто хотелось но слава Богу, что вот он нашел просто, потому что мы заняты, мы приехали, мы выступили, переоделись и едем в другое место. И он поэтому воспользовался моментом, может, потому что я старше, может, потому что я женщина, может быть, потому что он почувствовал, что как мать. Он хотел вот
наверное, он держал это все, свой страх. Это же всегда стыдно признаться в своем страхе, в своей трусости, может быть, в своем предчувствии, которое, может быть, дай Бог, чтобы оно его обмануло. Но вот ему все-таки, наверное, он бы с этим не спал. Может быть, от того, что он высказался, от того, что Стало он признал, легче, да, конечно. стало легче. Алина Станиславовна, огромное вам спасибо, правда. Вот от нас, от всех. Спасибо вам большое. И вы знаете, очень радует, правда, я думаю, что вас тоже очень радует, что ваши молодые коллеги поступают сейчас так же, как поступали вы. И тоже ездят в горячие точки, и тоже выступают перед бойцами. Андрей, Любовь, расскажите, пожалуйста, про ваши командировки, про ваши чувства, про ваши эмоции во время выступлений, а главное еще про реакцию бойцов. Вот как они реагируют на все выступления, что они в этот момент переживают и чувствуют. Да, я могу начать. Я ездила всего 2 раза, но впечатления, конечно, колоссальные. И я вот слушаю рассказы Алины Станиславовны, и я понимаю, что вот и это я переживала, и это я видела, и с таким я сталкивалась. И в первой поездке, в первом же концерте, то, что меня больше всего потрясло, конечно, это слова одного из бойцов. Он подошел, пожал руку, обнял и сказал: «Спасибо, что вы нас не забываете». И мы стоим с еще одной актрисой нашего театра с огромными глазами, думаем, а как? А как мы можем вас забывать? Мы там на самом деле очередями вот выстраиваемся к Милене Юрьевне, если так можно выразиться, чтобы... Ну, мы рвемся, наоборот, за ленту, мы хотим тоже помогать, мы хотим поднимать боевой дух. И находясь за лентой, складывается такое впечатление, что... Ну и, естественно, мы отдаем намного больше, даже чем если бы мы просто вот в театре играли спектакль вечерний. Намного больше энергии нужно отдать, потому что ты понимаешь в моменте, что сейчас, если ты отдаешься полностью, то ты действительно как-то помогаешь и своей родине, и этим людям. И часто нас, конечно, там и принимали очень хорошо и обязательно накормят, да, напоят чаем. Чем кормили, расскажите. Ой, а кормили, между прочим, очень хорошо. Да, обязательно, чуть ли не после каждого концерта, в каждой части, да, и там какие-то консервы наши очень, там помидоры все хвалят. Обязательно что-нибудь домашнее, медом нас каким-то там кормили. Кто-то из бойцов привозил с родины там абрикосы, малину, варенье делали сами. Очень вкусный Они хлеб. так смешно говорят, да к нам бабушки со всей страны эти консервы шлют. Да, какие хочешь, выбирай. Да, и то есть принимают нас вот так. И я, то есть без всякого официоза, я уже подхожу там к каким-то, как правильно выразиться, генералам, да, капитанам, командирам, да. Офицерам. И я задаю вопрос, потому что иногда бывают тяжелые концерты, вот и Андрей не даст соврать, приезжаешь, и иногда есть ощущение, что как будто бы, а может быть, это и не нужно, как будто бы нет сил, а потом вот так вот разговариваешь и говорят: нет, ребят, вы делаете огромное дело, и даже если нет реакции, вы поймите. И мы, конечно, понимаем, но головой мы понимаем, а сердцем мы же все равно как бы мы волнуемся, мы переживаем, а есть ли, а откликается ли все то, что мы вот делаем для них. И говорят, иногда приходится пинками, просто вот ногами, когда сбинаешь на концерт, к вот артистам, которые к нам приезжают, то они будут, конечно, сидеть. И, может быть, сначала практически никто вот уже не хочет идти на концерты, к сожалению. А потом в конце концертов обязательно подходят, фотографируются, и мы приглашаем в наш театр, и просят контакты, и говорят: вот, а как вас найти? Вот у нас будет командировка, обязательно мы к вам придем, вот, а давайте обменяемся контактами, давайте, ну, то есть... Твой телефон-то с удовольствием спрашивают, я думаю. Было дело, да. Спрашивали, я лично видел. Андрей, у вас спрашивали тоже телефон? У меня, ну, как-то в меньшей степени все-таки. Я просто, понимаете, я говорю, что... Я просто говорю: здравствуйте, я единственная Любовь в нашем театре, меня зовут Любовь. Приходите, говорите: меня пригласила Любовь. И они говорят: вот, вы наша единственная Любовь. Спасибо, что приезжаете. Вот.
Вообще, как это красиво звучит. Нас пригласила любовь. Это действительно красиво звучит, тем более такая красивая коллега моя. Да, давайте поаплодируем нашей Любочке. Я был более 10 раз. Где были, если это не секрет? По всем направлениям. Ну, в данном случае и СВО, и Сирийская Арабская Республика, где мы поддерживали бойцов. Вообще, как говорил основатель нашего театра Алексей Дмитриевич Попов, что наш театр армии для армии, об армии, и мы всегда находимся там, где есть человек в погонах. И это действительно так. Вот то, что Люба сейчас сказала, что я могу дополнить? То, что мы проезжаем достаточно большое расстояние. Вы представляете, руководство какую берет ответственность за сохранность наших жизней? Потому что мы, когда доезжаем до места, порой пересекаем целый день, едем из Москвы, мы вылетаем, иногда едем на поезде, чтобы доехать до границы. Там у нас есть место, где мы размещаемся. И потом нас стараются подвести к бойцам прям порой на самую передовую, для того, чтобы немножко облегчить их жизнь. В чем я вам сейчас расскажу? В том, что когда мы приезжаем туда на место, мы видим, действительно, вот Люба сказала, иногда ребята настолько погружены в те обстоятельства, в которых они находятся, и артисты приехали. Да ладно, в следующий раз я здесь какое-то дело делаю. Мы только начинаем наш концерт, и вы знаете, один приходит, другой. Нет, сидят, конечно, ребята. Потом собирается, даже те, кто не собирались к нам приходить, такое вот количество народу приходят, и вот у них в глазах такая благодарность, такая вот эта вот сила. Вот между артистами и нашими бойцами происходит какое-то братание своеобразное. И когда концерт заканчивается, вы даже не представляете, многие из них, они же тоже поют песни под гитары, где-то кто-то капельно исполняет и говорит: брат, слушай, а давай вот эту песню с тобой вместе споем, там, про коня, или еще какую-то вот народную песню, там, казачью, не для меня, и прочее. Так, подождите, вы же не просто так запели. Давай, что это? Только вот. Милена Юля, Юрьевна. можно я добавлю, пожалуйста? Андрей очень скромный человек, очень талантливый, сейчас вы услышите его голос. Но дело в том, что только что, вот совсем недавно, он вернулся с этим поездом «Сила в правде», который сопровождал выставочную большую экспозицию во всех вагонах, там, значит, военная техника и культура армейская и так далее, и так далее. И Андрей с двумя нашими девчонками-артистками ехали и выступали на каждой станции. Они проехали 10 городов. Конечно, он имеет успех. Видите, как сразу Юля быстро схватилась за эту фразу. Только запел, я говорю, все, Милена Юрьевна, оставим сцену артистам, да? А под ваши аплодисменты, я думаю, что мы сейчас от вас что-нибудь услышим. Сцена ваша. Обязательно. Только, конечно, Алина Станиславовна, мне кажется... Давай. Начинаем мы? Любочка, давай. Вы знаете, сейчас вы находитесь в самом лучшем городе Земли. Город Москва. А какие у нас артисты в Театре Российской Армии работали? Сейчас назову эти имена, и вы, бессомненно, их знаете. Это Нина Афанасьевна Сазонова, Лариса Ивановна Голубкина, Людмила Ивановна Касаткина, Владимир Михайлович Зельдин. Собственно, к песне я и подвожу. Который 101 год выходил на сцену, а проработал в нашем театре 72 года. Представляете? И как раз он исполнял ту самую песню, которая действительно состоит одной из визитных карточек театра. Мы хотим для вас исполнить.